Міський голова Дніпра зустрівся з повноважним послом Чехії Радеком Матулою. Обговорювали українсько-чеський форум. Він пройде 10 березня. До Дніпра завітають бізнесмени різних сфер – від енергетики до туризму. На заході розглянуть спільні проекти, також іноземні колеги поділяться досвідом ведення бізнесу. Мы заинтересованы в разных формах сотрудничества, в том числе и в финансовых каких-то схемах. Я вот смотрю, приезжает чешский экспортный банк. Нам это тоже интересно. Мы надеемся, что это тоже поможет как бы продвинуть некоторые наши сделки, бизнес-сделки. Надеемся, что это поможет развивать отношения и в других областях.